своей профессии я подходил давно, еще был молодым, только с армии пришел, первая дочь родилась, надо было где-то зарабатывать, гаражи мне как-то в руки не шли, я работал каменщиком, ну вот начал с печей, как так случайно, в Калачево поработали, трубу сделали, и там дальше пошло, на дачах. Был даже такой случай, мужик говорит, ну я вот специально на тебя согласился, я видел, что ты молодой, бороду отпустил, но ты молодой. У него хорошая печка получилась. С чего начинается печка? На этот вопрос автор выставки может рассказывать часами. Говорит, дело не только в науке, технологии как таковой. У печника руки должны быть золотые. Но вернемся к вопросу. Как бы особняком, но практически в центре, стол с кирпичами. Да непростыми. 2 из них 19 века. Экспонат под цифрой 2 знаменитый. Он сделан в Сталинске заводом номер 8. Его сосед с цифрой 6 из Бельгии. А вот номер 8 используется для строительства перегородок. Сначала разобрались, чем заканчивается печная история. Здесь представлены печные дверки, которые были изготовлены в Сталинске. Даже клеймо есть «Сталинск» в 60-м году Гурьевским металлургическим заводом. А это уже современные изделия. 5 печных дверок с современным дизайном, поддувальные, прочистные и топочные. Экспозиция окружена фотоархивом. Все это снимки реальных печек, которые строил Борис Кокорин и его брат. К слову о нем. Построить печь без кружала или подпорки, чтобы кирпич не падал в арки, ему удается в совершенстве. Борис Кокорин признается, знает все секреты печек. Мастер совмещает достоинства железной буржуйки и кирпичной печи. Автор выставки хотел показать разнообразие дизайна, конструкции и возможностей. Убежден, у каждого должна быть печь. Ведь она – сердце дома и работы. Мы делали в городе самый большой мангал на точке общепита. 3 метра шириной туда. Есть даже вот фотография, где мы вдвоем лежим в мангале. 2 братца из ларца. Встречалось даже такое, человек встречает зимой, буквально останавливает, говорит: Борис, я же себя человеком почувствовал. То есть хорошая печь, она и зиму сокращает, и жизнь улучшает. Вот так вот. Яна Смирнова, Станислав Лебедев. Новости ТВН.